Неделю назад ко мне привели ребенка 8 лет, у которого каждую весну случается сенная лихорадка, у него есть аллергия на косточковые. Также у него есть перекрестная аллергия. И сейчас мама обратилась с тубоотитом. Когда ранее не лечились гомеопатией, вакцины есть, но не все. Что еще? Есть высыпания на коже по типу атопического дерматита. Они достаточно хаотичные в разных местах. И, в принципе, беспокоит частый кашель. Кашель непроходящий, сухой, время от времени приходит, уходит. Как вы думаете, что это может быть? Принесла всю клиническую картину, мне кажется, настолько это очевидно, вот просто вот очевидно. Может быть, я специально вам самые такие яркие симптомы привела, чтобы вы сразу поняли, что это острицы. Ну, может, это мне понятно с моим высшим медицинским, не знаю. Но просто все до этого мои коллеги, врачи-лоры, смотрят и не видят этого. А тут я вижу ребенка, для меня, ну, это просто. Ну и стали мы смотреть по кинезиотесту, я его посмотрела, и вышел Телкриум. Это препарат, который дается как раз-таки и при глистной инвазии в целом, и при конкретно острицах. Далее прошла неделя, и у ребенка случился мощный, сильный понос этими самыми острицами. Здесь мне хочется вам сделать отдельный акцент на том, что у каждого организм реагирует по-разному. Кого-то лечишь много лет, и не получается добиться такого результата, чтобы сразу же шли эти самые острицы, а тут ты даешь препарат, и через неделю уже случается выход. Все наши возможности, ресурсы организма разнообразны. И по кому-то ориентироваться, к сожалению, не получается. Бывает такое, что встречаю пациента с папилломатозом и даешь ему тую, например, 200. Ну, я думаю, сейчас будешь по слоям, вот это вот. А он весь обсыпан, там, с головы до ног, да? Сейчас буду вот прям по слоям. Через месяц он приходит чистый. А бывает, работаешь с одной какой-то папилломкой маленькой где-нибудь в подмышке,